Приветствую всех, с вами Зеля, и сегодня я хочу предложить вам челлендж. Впрочем, соревновательного элемента в челлендже как такового и нет, зато есть возможность попробовать что-то необычное. Для челленджа вам понадобится мех, но не абы какой. Если у вашего меха установлено оружие в корпусе, то в корпусе должен быть таг-лазер. То же самое касается оружия в руках. В качестве примера возьмем этого экзекьюшнера. 2 ларж-пульс лазера, 4 ермит лазера и 2 тага. Можно играть и с одним тагом, но если таг у вас стоит не там, где стоит оружие, или же у вас есть оружие и в корпусе, и в руках, а таг всего один, то большая просьба играть только с включенным армлоком. Есть еще одна маленькая деталь, но про нее подробно рассказывать я не буду, потому что сейчас будет демонстрация геймплея, и вы сами все увидите. А пока что меняем артиллерию на Airstrike, сохраняемся и готовимся отправляться в бой. Бой будет всего один, потому что это демонстрация, и большего не требуется. Убеждаемся, что сервера Океании отключены. Вперед! Голосую я за режим скирмиш, а карта, наверное, будет Гримплексус. Ведь все равно выпадет ХПГ Manifold. А так, я хотя бы подниму свой множитель голосования. Итак, я в дропшипе. Первым делом зайду в настройки графики и немного подкручу гамму. Ведь карта ХПГ Manifold, прямо скажем, не блещет хорошей видимостью. Сохраняемся и готовимся запускать нашу машину войны. Reactor online. Sensors online. Weapons online. Нужно не забыть сделать несколько важных вещей. Во-первых, поставить таг-лазеры в 6-ю группу. Во-вторых, включить эти таг-лазеры. Ну и в-третьих, убрать все лишнее. Вот теперь совсем другое дело. Иду я направо, и мне бы, конечно, очень хотелось, чтобы в дальнем проходе было несколько целей, и пожирнее. Кто-то там есть, но его уже грызут наши легкие мехи, из-за этого вылезать он не хочет. Кстати, у меня все еще есть Бетти, который дает мне звуковые подсказки. И вот, наконец, вылезает Арчер, в которого я и даю первый залп. Стрелять при помощи таг-лазеров несколько сложнее, чем стрелять при помощи обычного прицела. Ведь эти лазеры — оружие, а не элемент интерфейса. И это влечет за собой несколько проблем. Во-первых, при стрельбе на дальние дистанции лазеры указывают не на центр экрана, а немного правее и ниже. Во-вторых, как и у любого другого оружия, у этих лазеров есть сведение. Поэтому с ними довольно сложно переключаться между целями, которые находятся на разных расстояниях от стреляющего меха. Что еще интереснее, при стрельбе на близкие дистанции таг-лазеры показывают все правильно. И к этому тоже надо привыкать. Сейчас я целых 2 альфы положил не совсем туда, куда надо. Именно из-за этой проблемы. Отхожу немного назад, чтобы остыть. Ведь я понятия не имею, что у меня с нагревом. Я только слышу, когда Бетти говорит, что я почти перегрелся. Даю хорошую альфу в полуторс вылезшему мародеру, пытаюсь дать вторую и довольно сильно цепляю свою цикаду, к сожалению.
Даю еще один выстрел. Бетти сообщает мне, что у меня пробит левый полуторс. Стреляю в ярлорджового Арктик Читу и ухожу. Не совсем понятно, кто свой, кто чужой. Саммонер, наверное, чужой. He's dead, Jim. Не нравится мне Чита на стене. Пожалуй, перейду я поближе к центру и постреляю уже оттуда. Хотя и понятия не имею, по кому надо стрелять, а по кому нет. Напоследок еще одна альфа в Читу. И Хансман стреляет по мне. Это его ошибка. Так бы я понятия не имел, что это противник. Enemy spotter Inno. Bad guy here. Вылез Феникс Хоук, но тоже непонятно, свой он или нет. Похоже, нет, но уже слишком поздно. И вот тот парень в коридорчике явно не друг. Поэтому я попробую пройти чуть-чуть направо и отстреляться в него. Локуст, кажется, лупит по нему. Так что Локуст, я думаю, дружелюбен. Кроме того, Рафник тоже свой. По мне кто-то выстрелил из PPC. И это не мог быть парень со стены. Видимо, это этот Саммонер. Значит, надо его попытаться забрать. Со стены убили Тимбервульфа, и я решаю напушить на Саммонера. Отключенный армлок делает свое черное дело. Я явно размазываю урон. Вторую альфу даю уже с включенным армлоком. Можно вернуться к парню в коридорчике. Enemy spotter Inno. Упал ко мне все тот же дружелюбный Рафнек. По крайней мере, он в меня не стреляет. Еще одна забавная проблема. Я понятия не имею, сколько мехов осталось у противника. О том, что Хансмен плохой, я помню прекрасно. Поэтому добираю Хансмена. Я вижу Цикаду, вижу Дайрвульфа. Как можно забыть этого ЛРМищего красавца? Вижу Спайдера, Рафнека и Локуста. Кто из них друг, кто враг, я на самом деле понятия не имею. Спайдер вроде друг. Я видел, как он стоял спиной ко мне и стрелял куда-то на вторую половину карты. А вот Локуст подозрительный. Локуст умер. Но, видимо, это был свой. Хотя я не уверен. Осталось как минимум Чита на стене. И именно в Читу на стене я сейчас и отстреляюсь. Еще один альфа-страйк. Чита напрыгивает на меня. И, наверное, я сумею выстрелить еще раз. Стреляю, и Читу добирают. Давайте посмотрим, что получилось. И да, похоже, Локуст был свой. Мне повезло. Мне повезло. Что-то я настрелял. Сильно просел по матч-скору из-за добитого Локуста. Но он был слишком подозрительный. Я не мог ничего с собой поделать. Давайте посмотрим еще на статистику команды. Я думаю, я занял не самое последнее место. Да, получилось неплохо. Хотя меня и перестреляла Цикада. Итак, такой вот необычный челлендж. Цикада, как вы видите, отправила мне френд-реквест. Ну, что я могу сказать? Дерзайте, покажите, что у вас получится. С радостью посмотрю. С вами был Зелем. До новых встреч!